Всем привет! Друзья, с вами Андрей Розудовский. И прямо сейчас мы можем побачить вот такую вот красивенькую картинку. Да, ребята? Пять легендарных Стардоропиев наконец-то появилось в магазине. А еще, ребята, наступило лето. Да, в Равле уже э, наступило лето. Мы собрали абсолютно все пять Стардоропиев. Пока я сейчас не убрала, у нас осталось два ниста трех. Так что сегодня мы можем попробуем выбить шестую легендарную звезду. И, ну, это мы будем делать, конечно же, за л -л -л кубочки. Но нет, не до л -л кубочки. Я возьму пайпер, она так и делала. Ладно, давайте для начала мы вы... Открию. Пока что на начале один легендарный сайт зуб один, это хорошо, давай, пожалуйста. Что таке? Годненьке. Отис! Оце годненько, я понимаю. Отис выпал. Так, ладно, одна легендарная зда открыта. Эмм. Ем. Ми підемо зараз з депутатом квести. Один правлі, ребята, вже є. Представте, нам ворон випаде або спайк. Ну, Це мечта Мічта... мого аккаунта, можна сказати. Я в житті би хотів себе ворона, але я ніяк його не можу розблокувати. Так. Ой, а кто звонит? А, ладно, ну ладно. Сейчас возьму. Я сейчас дома снимаю видео. И знаешь, что я снимаю именно сейчас видео по Бравлу? Хотя, помнишь, я тебе говорил за Бравлу. Короче, в магазине за события лайков... Уже здають п'ять легендарних стардропів. дропів. І прямо зараз я в катці, я відкрив один із них, і мені випав Отіс. Це ну реально, це настільки везення просто, що розграви такі щедрі, оказывається. Ми такого уж точно не ожидали. О, ладно, давай, приходь, жду. Угу, давай. Э, Постукай же, если что без наушников, то я почую. Давай. Ты мы заняли? Эээ, це вроде бы считается победить. Да, это считается победой. Да ну, да ну! Но мне пиковый балл. Ого, ребята! Хайде-ка, сейчас буду реальным бравливать, я буду шокироваться. Пожалуйста, бравливать. А, ну, это крутой игрок, Ажитрофен, ладно. Давай еще раз. Пожалуйста. Вот на стролг-групик. Давин. Да ты стролг Да ну! Да ну! Да ну! ⁇ это Цишо! Опиз ще один гаджет. Кстати, це імбовий гаджет. Капец, я даже не буду сейчас його брать. Мені цікаво, коли я ще відкрию 432 о легендарних. І може я ще сейчас як два відкрию, і ще та слідує, може ще два. І мені цікаво, скити у мене будуть класних сліботів. В кінці цього ролика. Реально, мені дуже цікаво буде на це подивитися. А ще мені дуже цікаво выпало Владику и копил. Ой, из текста Я с ним не созваниваюсь, не играю, и мне даже интересно сейчас про процент узнать. Так, ладно, я уйду от той Вот правда. Ну давай, правильно.

да, Стара. Ты ну, ну, давай. Я ему даже эту баночку дам. Я до сих пор, ребята, мы уже прошли это событие, а у до сих пор маночки дасил. Ладно, топ-4 все вроде тоже победа. Это победа? Да, это победа. Ладно, давайте заберем еще один. Статуропчик, и на этот раз это будет в конце самый. Тоже нема звука мне, пожалуйста. Давай же сгодненько, я прошу. Давай, ворона! Ворона. А бухать Ой, ну це 79 гривень, ну типа это. Ну, скин, скин, скин. И пинчик, кстати, прикольненький. Ну не дуже прям прикольненький. Я бы не сказал, что водно, но це не засчиталось красным предметом. А у мене их пока что три. Красным предметом считается гаджет, пассивка и э, боец. Вроде бы, да. Це ж все красные предметы. А так то у меня пока не все, а именно скин вместе с пинчиком, то такого еще не было. Просто. Опа, давай, давай, давай. Сможешь, сможешь, сможешь меня убить? Давай. Попытайся что-то сделать. Так, чтобы мы не сделали. Все, можно теперь кидать дизлайки.

ничего Ага. Блин. Хорошо, я ему туманку банку оставлю. Эль Прима, Прима, я кто-то забрать, не знаю. Согрифа Я... Боже! Дяк це Боже. Ладно, не, все, я... Кстати, за отис... Отиса я сейчас не буду выбирать. Отиса я никак не выбираю, потому что это уберекрасный предмет. Кстати, ребята, кто не знал, мне на днях еще выпал хэн. То есть, можно сказать, мне сейчас так вызвали на два бойца. И я уверен, что из трех стандробий в легендарных еще мне точно мая выпасты какие-то еще бравлер. Это специально, вот подавите, сколько сейчас время. И пятый. И я специально на заходы в Бравл и не открывал те дропы. Я вообще -то, ну, так-то, я ждал, пока Маквей сделает видео против, против открывания. Но, если честно, я его не дождался. Бой до сих пор не делал. А вот э, в телеграм-каналах как раз э, написала. сет Телеграммы, все -э, э, сеты, Розказали сказали нам, як як вони вообще виглядять, показали, як це в магазині. Ну, то це звичайний день вам показали. Початку... Блін. Блін! Ладно, топ-30, тоже победка. Все, давайте мы побираем два дропа а потом уже открыем. О, кстати, у меня до 27, вроде человек. Да, до 27 ласткатка. Ладно, все, погнали. Просто погнали, просто погнали. Нам надо занять. Минимум топ, топ 4 и, и максимум топ 3 ну короче топ 4 и дам вздыхать мне просто надо сейчас их мочить надеюсь что у меня это будет получаться ну конечно Спасибо. Да, и не прошло пилгода. Э, хорошо. Погнали, тади. В мут. В муте мы возьмем. Блин, я хотел бы взять Андрео с этим гаджетом, но нет. Э, ладно, я Майя был в цепи, я даже не знаю.

Есть. А ну, ты правда что я не так? А, Даже доводили, друзья. Вот Ого. Ого, это не все, Дуже просто, просто. Просто, дуже просто. Ладно, все. Давайте, ребята. Я только подожди, сделаю. Не, ну хотя бы какие-то монетки, ну... Но... Ой. Пожалуйста, 500 по монет, мне надо монетка. Ну, кирочка сила, ну, вообще уже. Ладно, все, давай-то. Просто... Открываем, а тут а еще один сальдор вроде. Да, да, да. И на это тоже монетка. Все. Все, давай-то просто открываем, ребята запомнить цей момент навсегда. Можете даже сделать пиццем звук. Пьем, пиццем звуком якийсь видос. Короче, все. Раз, два, три. Запустите. Первый. Хорошо. Давай, пожалуйста. Просто. Пассивка на Чарли. Ну и... В чем мне цей прикол? Ну ладно, это хотя бы красный пример, кстати. Ладно, давай ты еще раз. Пожалуйста. Просто я прошу, Годненько шесть дай. Ну зачем? Ну, ну ладно. Це я хоть я казь полезну, Все, пожалуйста, последний легендарный. Все, я прошу, дай мне ворона, пожалуйста. Воробушку, воробушку. Давай. Заклинаю тебе легендарний старжок. Дай мені ворона або Корделюса, любого бравлера. Главне не гаджет, не пасівку, не скин і нічого не кроме Бравлера. Дай мені Бравлера не епічного, не міфічного, а легендарного. Пожалуйста, хоть МОЖЕШ даже епичного, мифического, і легендарного, любого бравлера. Все. Я просто сейчас жду. Жду, пока Стартерок э Стартроп наколдуется. Жду, пока придет Диана. А дальше Диана его откроет. Я пока ручкой помою. Ладно. Все, реально. Погнали просто. Ах, просто 15-15. Да ну нафиг! Ты сработало! Заклинание сработало, мы не выпали, шаутин, блин. Мне вот дуже сильно интересно. Знаете что? А у нас еще есть 10 стандартов. На пучели и на путь профи. Да. Находим, короче, на пучели. <и>, э -э, и скорее всего, да. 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 И да. И да. И тут -то даже Леона с Хэнком продают. Ладно, я забираю 5 кредитов. Все, погнали. Просто на, ну, на педрят открываем. Хорошо, пассивка. Не нужно. Пассивка. Не нужно. Хотя, кстати, я и хотел купить. Ну ладно. Ой, еще одна. Так, хорошо. Давай. Еще пассивка не нужна. Монеты. Все, давай последний, пожалуйста. Дай мне не брал, наверное, Мне чего не хватало. Кстати, заметьте, ребята, зливо черный, экранчик. Короче. Ладно, все, открываем, давай. Цель приму! Ну, 71 дни, ладно. Но это ничего не значит, ребята. Ну, это реально просто гивно. Ладно, хорошо, у нас есть еще путь профи. Ну, надеюсь, хотя бы тут. А? О, -о, О, вы подошли с годненько. Я просто прошу. Пожалуйста, travel stars. Я тебя очень сильно прошу. Давай. Открываем. Хорошо, это бастер. Все уже хорошо. Цвет на основе мне сразу очень выбор. Не нужно. Хотя. Ладно, хорошо. Хорошо. Это тоже красивый скинчик и пинчик. Так, все. Последний, давай, Э, а куда? Давай, пожалуйста. бравлеры. Нет, это скин на белый. Ну зато тоже пинчик. Пожалуйста, давай леву. Стреляй леву. Это у меня будет больше всего лев на своих аккаунтах, давай. Ну да, спасибо. Спасибо на мою. Эх. А, еще один же. А, не. Опять все. Три светящихся красных предметов. Ладно, я сейчас открывать не буду на волке Владика, но мне хочется просто подавиться. Вин открыв их, че не? Да, открыв. Владику выпал, я так понял, Фрэнк. У него что? Уже мы сейчас тут не было. Но пассивка, а они у него в бойцах что-то новое. Ммм, налили, кстати, та пассивка. На Эдгара не та пассивка. И-и-и-и-и-и. И еще что? Слышь, предмета было. А, две пассивки на Лили выпало. Голючка лучше. Хорошо. Я к Владику фартанула на основе. Where will I put my... Ой-ой. Ему выпал Макс! Все хорошо. Владика Макс. Это все, наверное. Ну, я не знаю, мы же еще и... Монеты ему точно набипал. Не У него 8 монет. Скорее всего, ему попадало 6-7 дней. Ну теперь давайте мы забираем все на основе. а именно все шесть предметов. Первый предмет у нас на ангел. Это oh, красивый oh. гад. <звук> Хорошо, я веду. Без проблем. Алло. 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 Я только что открыл 5 легендарных на видео. Ну, как тебе сказать? Два бойца. Вот и все. Я знаю. Я, кстати, сейчас снимаю. Коротше, мені випала... Мені е, перша пасівка на базу випала. Е, другий гаджет. Перший гаджет на фенга. Е, і ще що? І ще мені випало гаджет на Анджело з польотом. Перший тоже. На Чарлі пасівка друга. Ну, та, що у мене не було, і вс. Е, а еще мені випав... Бастер на путь. На путь профи Бастер выпал. На путь Шейна нифига ничего прикольного. Там одни пассивки попадали и монеты. я, я, mm -hmm. я что... Поздравляю с подписчиками. Oh, hello. Oh, hello. Сейчас подожди, Да. Ладно, все, давай. Я уже буду на потихонечку получаться с подписчиками. А еще знаешь шо? Мне из первых стартропов, ну два стартропа первые, я сыграл в катку виграв, Мне выпало два мифических, и знаешь що? Два гаджета тоже. А, и дивися, що мені еще выпало. Мне випав, Я забыл вам дож... тоже подписчики рассказать. ой, не, не Роза, а Эль Примо. Я не выпал Эль Мажордом. Да, это все, что про это я говорю, то на основе. А на волке тебе на основе, что у тебя выпало. А? Короче, двести основа. Основа у меня, по-моему, типа Макс выпал. Ну да. На волке Транк на волки может? Не а. на волке mm -hmm. ничего не интересного. На леопарде гейл. А, так, да, давай. Саша я помню, что мне его уже молодой за девиз. Мат, гиперзарядная динамайка. Эээ, другая пассивка на бо. Ладно, давай, тогда, Пока. С вами был Андрей Лисадовский, ребята, и тоже всем. Пока, ребята. И э, тоже, если хочется, снимайте то есть как я вам говорил. Так что давайте. И обязательно напишите в комментариях, что вам выпало из тех статистик. Всем пока-пока.